У нас не принято свистеть дома, а в Америке, кажется, лучше вообще не свистеть. Тем более в свисток. А то за это сажают? I'm not trying to be a whistleblower. Who is the whistleblower? Kill the whistleblower. Кто же они, эти, переведем буквально, дующие в свисток? Прекратите преследование физруков. Whistleblowers – это разоблачители или информаторы, которые сообщают о серьезных нарушениях или преступлениях, происходящих внутри организации, в которой они работают. Они свистят и тем самым бьют тревогу. Почти всегда для них это кончается плохо, исками или тюремными сроками. В обществе отношение к ним неоднозначное. Кто-то видит их как героев, а кто-то как snitches, стукачей. А snitches, как известно, get stitches. Истории таких людей драматичны и часто оказываются плодотворным материалом для голливудского сценария. Только взгляните на эту аллею славы. Здесь даже Бенадил Камамбер, сыгравший Джулиана Ассанжа. В общем, система преследует, а культура превозносит. В заключение не могу не подарить вам одну tiny little treat, которую обнаружила, изучая материал для этого видео. Псевдоним секретного информатора, который помог журналистам раскрыть Уотергейтский скандал. Brace yourselves, you're not ready for this. Deep Throat и я. Что-то даже не знаю, как тут сделать плавный переход. 150 тысяч кругов вокруг школы, let's go!